стоишь такой на месяц, ты просто реально работаешь как в армии. С 3000 евро ты увидишь там 300-500 евро максимум. Fashion Week это не о деньгах, это вообще другое. Мне все оплатили, такой там перелет, я такой кайфовый, такой как рок-стар приехал. Hey, how you doing? Dress Van Noten, Prada, Gucci. Это достижение. За 3 штуки мои фотки юзают, такой, блин. Андрей, расскажи, сколько лет ты уже работаешь моделью, вернее, когда ты начал и вообще как это произошло? Я начал, когда я учился в 11 классе. Это был какой год? 2011. В общем, 8 лет, получается, я уже занимаюсь за этим. Сколько тебе лет? 25. Как ты попал в модельное агентство? Мой друг хороший, мы с ним вместе в футбол играли в одной команде, в одной школе учились. И в какой-то момент он пошел первое в модельное агентство, было Point, московское агентство в Москве. Футболист через черточку модель. В бывшем сейчас даже грустно стало, после футбола в моделинг. Потом фейспалм поставишь какой-нибудь. Все очень плохо. Он пошел первый туда, и он там где-то уже начал сниматься, как нарабатывать бук. И так получилось, что был такой фотограф, он до сих пор круто снимает в России, очень известный, Арсений Джабиев. Я поехал с ним просто на съемку, я там как друг был, просто стоял. Он нам сделал одну фотку вместе. Я выложил эту фотографию, потом начали какие-то фотографы писать, его можно поснимаем, можно поснимаем. Я как-то вот так пару раз поснимался и нашел материнское агентство. Мне вот интересно, какие параметры существуют для парней модели, потому что я, честно, вообще не знаю. Их измеряют, но я не знаю на самом деле, какие нужны. То есть нет какого-то, ну, у девушек 90, 60, 90, тут вообще нет, да? Нет. Только рост. Никогда не слышал, что кому-то из моих знакомых или мне говорили, чувак, тебе надо там в груди убрать там 3 сантиметра. А вот девушкам все время говорят, что нужно убрать. В Европе, чтобы работать на хороших показах, Fashion Week делать, мне кажется, 85 нужно точно. Это вот в LA, наверное, какие-то каталоги. Коммерция больше. Ну, да. Если парень красив, там лицо типажное, так он весь коммерческий, то есть ему могут простить низкий рост, да, относительно низкий рост и могут взять. Ты мечтал быть на обложках журналов, там каких-то кампейнов. Когда уже начал этим заниматься, то есть, наверное, я там думал о том, что типа было бы круто там на магазине Gucci висеть. Ну, когда уже занимался этим. А вот до этого, там, нет, я там футболистом мечтал, такой был спортсмен всю жизнь. Что была твоя мотивация? Деньги? Ты можешь туда полететь, мир посмотреть, а вот в Лондон полетел. Путешествия, да, тебя мотивировали? Да, то есть 17-18 лет прикольно в чужую страну поехать с каким-то опытом, там, тусовки, какие-то деньги, причем, ну, относительно несложные. Помнишь свой первый проект? Помню, что одна из самых до сих пор, наверное, больших моих работ по оплате была то, что это одна из первых работ, когда я в Сингапур поехал на вторую поездку, то есть после Лондона это несерьезная поездка была, и потом я поехал в Сингапур. Меня повезли в студию, я такой там джетлэг, все, я вообще не могу, часа 3 снимался, уехали в модельные апартаменты. Потом на следующий день я спрашиваю Быкера, что заработал, что делали, они там что-то говорят, $7 000 платили какой-то компании, такой, а так можно было, такой серьезный, такой. До сих пор я так не побил, мне кажется, эту сумму. $7 000 за съемку. Сколько часов съемка длилась? Часа 2-3. Супер, что-то коротко. Я меня прям с самолета директриса встретила и отвезла туда в студию. Расскажи, в каких странах ты был по модельным поездкам? Вся Европа, там большая часть. В Азии работал? В Азии много времени провел, в Китае. Ну и Штаты, разумеется. Штаты, да, и Япония. Где понравилось больше всего? По работе, наверное, по деньгам Китай, потому что ты приезжаешь туда, ты прям командировка, это можно назвать вот, для обычных людей, которые работают, потому что ты едешь такой на месяц, ты просто реально работаешь как в армии, такой солдат. Ты себя солдата делают, да. Ну, девочки не в восторге от Китая, все говорят, волосы убиваются, да, тяжело. Да. Я стоял на съемках, там, то есть 10 часов, никто не разговаривает на английском, там, да и я не разговариваю, в принципе. Это я люблю одиночество, молчание. В общем, суть в чем, ты стоишь в этом белой коробке, тебя просто переодевают, и ты просто ни о чем не думаешь деньги, на что я их потрачу. Вот так 8-10 часов проходил, и так нормально вроде. Это каталоги были? Да, там только каталоги, по сути. А в показах ты участвовал? В Париже, в Милане, да. Я делал большие фэшн-вики, Кензо много раз делал, Dior, Dress Van Noten, Prada, Gucci. Это достижение. Но многие бренды делал. Помнишь свой первый кастинг, вот, который ты прошел известного дизайнера? Кто это был? Первый был Кензо. И как ты отреагировал? Обрадовался? Вот это был мой первый фэшн-вик. Когда фэшн-вик делаешь, ты сначала летишь во Францию, делаешь там кастинги, потом летишь в Милан, делаешь кастинги, показы, и потом возвращаешься во Францию, делаешь показы. То есть я прошел кастинг на Кензо, я на кастинге уже почувствовал, что как-то типа я им понравился, потому что меня сразу начали что-то мерить и так далее. Потом все, я уехал, и мне агентство мое во Франции пишет: Андрей, ты через 2 дня улетаешь во Флоренцию, показ будет там, типа они выставляются. Такой, мне все оплатили, такой там перелет, я такой кайфовый, такой как рок-стар приехал, такой звезда, такой, думаю, ничего себе, самолетик, приятно. Не личный самолет, не private jet, в смысле обычный билет в экономии. Да. Сколько за показы платят у таких больших дизайнеров? Все примерно около $1000. За показ? Один показ, да, но у тебя может быть в день там 2-3 показа. Ну для показа это много. Да, но у меня стоял опшен на эксклюзив Gucci, платили 18 000 евро. И это был мой второй сезон, и они не могли, мне агентство не дало на эксклюзив. Эксклюзив — это когда ты делаешь только один показ за всей недели. Только с ними? Да, то есть это они выкупают тебя на права, что ты только у них, и платят за это очень большие деньги. Но агентство посчитало то, что у меня на тот момент стояли еще какие-то большие бренды. Невыгодно просто будет, да? По деньгам выгоднее, там много было 18 000 евро выбрать, но по карьере выгоднее было, наверное, сделать
много, потому что ты светишься там где-то на Прада, где-то ну это как твое портфолио. Гуччи, помню, платил, вот рекорд у меня Гуччи 3200, по-моему, платил. В Париже 70% агентство забирает. Налоги и процент, все вместе 70, да, получается? 10 тысяч евро, если, 10 тысяч евро на Fashion Week заработать почти нереально, только если у тебя будут какие-то фитинги. До Fashion Week ты работаешь на одном бренде, вот у меня так было с Armani Gel Design, очень крутой бренд. Когда они всю коллекцию отсматривают, и он на тебе просто эту коллекцию отсматривает, это никуда не идет, просто ты с дизайнерами сидишь, и они на тебе меряют, что вот как будет идти, кто первый, кто второй, и всего там 5 дней, там за день, может, там 800 платить, ты 5 дней работаешь, и есть шанс уйти в плюс. А так с показов 10 тысяч евро, если ты в Париже делаешь, 3000 твои, но они тебе оплатили перелет, там 500 евро проживание, там 1000 евро, допустим, не знаю сколько, 1500, плюс они тебе там pocket money давали, телефон, то есть все. И, то есть с 3000 евро ты увидишь там 300-500 евро максимум. Fashion Week это не о деньгах, это вообще другое. Мне девочки, кстати, называли, что недостатком в этой работе является то, что ты не можешь построить свою личную жизнь, ты все время в путешествиях, нет стабильности, ты не можешь построить нормальные отношения только на расстоянии, это сложно, как мы знаем. У парней такая же проблема, либо вы просто нестабильны, вам только на руку. Мне очень круто одному. Я понимаю то, что чем дальше, тем хуже, типа, то есть там, мне уже сейчас 25, мне нравится, а там в 30 я вообще нахрен не женюсь никогда, мне кажется, хотя уже тоже хочется детей одновременно с этим. И вот сейчас у меня как-то вроде как начинаются отношения, не знаю, что из этого будет, потому что пока она тут, пока я тут. Если она уедет, то фиг знает, скорее всего, на расстоянии непонятно, что будет. Ну, а у тебя когда-либо были длительные, серьезные отношения с кем-то? Были, ну вот, наверное, когда мне, наверное, было в 2014 году начались, наверное, может, в 2016 закончились. Девушка была модель? Да. Ты бы смог встречаться с девочкой, которая не модель, которая не модельная внешность, обычная девушка, умная, скорее хорошая? всего, типа, жену я бы, наверное, такую хотел бы, наверное. Хорошего человека, умную, порядочную, там, либо какие качества в девушке для тебя важны? Качество, не знаю, ум, красота. Она может низкого роста быть, 1,70 м. Актрисы, они невысокие, есть невысокие, просто красивые девушки. Просто если бы они были неизвестны, то, может быть, она все равно красивая такая же была бы, просто ее бы не знали люди. Каждый раз, когда я говорю с мужчинами о том, насколько важна им внешность, там, все это визуальная составляющая, все говорят, да нет, это не важно, главное, чтобы была умная, порядочная, и все потом сводится к тому, что нет, все-таки внешность важна. На самом деле на Fashion Week'ах ты не можешь все осознавать, потому что ты реально очень устаешь, что там просто как какой-то комбайн. Ты делаешь где-то 10-12 кастингов, приезжаешь домой, ты просто хочешь тупо лечь, спать, вот на следующий день новый день, и вот это вот все тянется долго, потому что из одной страны в другую, там вот это вот все туда-сюда, ты не осознаешь, и потом, да, когда ты делаешь что-то большое, ты, наверное, прям как гора с плеч уходит, и такой, вот это получилось что-то крутое. А родители тобой гордились, когда узнали, что там вот ты начал получать какие-то классные проекты, деньги зарабатывать? Гордились, не было такого, что Андрей, мы тобой так горды. Не говорили? Может, в себе там пытались, гордились. А как они вообще отнеслись к тому, что ты стал моделью? Вначале, вот, мне кажется, не очень. То есть что-то как обычно, родители, это несерьезно, да, особенно для парня и так парней, далее, наверное, либо как? Как раз таки попроще, но за девочек больше переживает, что он там уедет в одну страну чужую, там что она как там будет. За парней в этом плане, мне кажется, полегче родителям. Но у меня есть высшее образование. Получалось, что я делал во время сессии, летал на Fashion Week, потом просто пересдавал хвосты, бегал. На кого учился? Экономист, международный управленческий учет. То есть я 4 года честно отучился. Работал по профессии? Я учился на целевом, знаете, РЖД, такую компанию в России. Российские железные дороги. Это очень большая компания, она вторая после Газпрома, наверное, сейчас по деньгам. У меня мама там работала и выбрала мне целевое направление. За меня платила РЖД, чтобы я стал специалистом и работал потом по контракту на них 3 года. Но после того, как я закончил, я ему сказал, что я не буду работать на вас, хотел в Азию куда-то за деньгами. Так получилось, что я заплатил неустойку 500 000 рублей, то, что я разорвал контракт из-за моделинга, то, что я не пошел работать на них. А какие работы ты чаще всего делаешь за всю твою модельную карьеру? Вроде как лукбуки, что-то. Лукбуки больше, фото все-таки. Да. Больше, да, потому что в Китае, допустим, или в Японии там особо нету показов, и поэтому ты постоянно там какие-то... Можешь сейчас вспомнить свои самые классные работы, вот, которые ты делал, там, лукбуки, либо кампейны, что-то, вот, рекламы какие-то? Dior это было что-то первый такой показ, который я сделал вот, по эмоциям, потому что это было первое такое прям супер топовое. Мне больше всего нравится, когда я куда-нибудь улетаю. Когда я был в Сингапуре, я летел в Малайзию, потому что это был такой крутой экспириенс. Не очень впечатлился страной, как Малайзии, потому что там как-то было очень грязно и опасно вечером. Ну, как экспириенс было круто. С помощью работы я там оказался на 2-3 дня. А в видеорекламах ты снимался каких-то? Да, ну вот самое, наверное, большое, что я снимался, меня там обманули. Кампейн Huawei. Это телефонов, вот, я был в Китае, но мне сказали то, что мы работали для журнала Vogue.
Типа, просто будет, типа, вкладка в журнале Vogue для кампейна Huawei. Ну, я приезжаю, там просто огромный ангар, ну, то есть видно, там на съемку, не знаю, $100 000 потратили, там, то есть такие ангары, какие-то, девочка-звезда какая-то, китаянка была с Victoria's Secret. Мы вроде как начинаем сниматься, я там что-то с телефоном прыгаю куда-то, и вроде как все, мы отснялись и платили что-то там за весь день, может, там $3000 вышло. Если это кампейн, естественно, для Huawei всемирный, потому что это был кампейн того телефона, который было лицо, там, основного цвета был Скарлетт Йоханссон, актриса, а я был просто голубого цвета, у нее был там черный цвет, а у меня был голубой цвет. Огромные деньги, то есть там, понятно, Скарлетт Йоханссон и девочки из Китая, вот этой Victoria's Secret, по-любому там платили там сотни тысяч долларов. Но хотя бы 20-ку я бы там рот не открывал бы вообще. И потом, типа, думаю, ладно, для Vogue, что я скажу, ничего не сделать. И потом, оказывается, я возвращаюсь через 2 месяца в Китай, и фотки по всему Китаю висят на всех магазинах, на всех баннерах, везде. То есть тебе ничего не заплатили за это? Ну, вот тебе $3000. $3000? Ну, да, плюс-минус. По крайней мере, твои фотки везде были. Да, это, ну, типа, наоборот, обидно. За 3 штуки мои фотки юзают, такой, думаю, блин. Парням, моделям платят больше, либо меньше, чем девушкам, либо одинаково? Ну, наверное, поменьше. Поменьше? Ну, вот какие-то бренды, допустим, на которых я тут работаю, они могут сказать то, что если это какой-то каталог на белом фоне, то девушкам больше платят, потому что девушка там везде на каблуках, там, может, на $200 больше заплатит. С какими мифами, стереотипами о моделях ты сталкивался? Там, девочки часто говорят, ой, многие считают, что модели глупые, а вот у парней какие стереотипы? Мне кажется, что типа такие, которые все время в поисках девочки, там что-то пытаются найти кого-то, переспать. Зацикленные на своей внешности, да, как там говорят, павлины, такие немножко самовлюбленные. В России, кстати, вот, допустим, я замечал много раз, типа, странная вещь, допустим, мне кажется, в Америке такого нет и вообще в Европе. Допустим, Анвар Хадид, да? Ну, у него денег, там, я не знаю, сколько у него семья богатая, он сам там, ну, $1 000 000 на счетах у него есть. Моя обувь, у меня Prada обувь, у меня денег ни хрена на счету нет, но у меня Prada обувь, вот там сейчас обувь у меня там, я не знаю, $700 стоит за ноте. У него обувь стоила там баксов 10, они все рваные, все грязные, то есть им вообще похрен как. И вот я замечал часто, что в Европе, типа, такого приходит чувак, ну, ты знаешь, что он там топ-модель, условно, он просто как бомж выглядит, ему вообще пофигу на внешность. В 2020 году моделью может стать почти каждый желающий. Самое главное – знать правильную стратегию. Поэтому для всех ребят, кто хочет путешествовать по миру и заниматься любимым делом, как Андрей и тысячи других моделей, я открыла модельную онлайн-школу. В моей школе ты получишь пошаговую инструкцию для старта и продвижения модельной карьеры. Обучение длится всего 2 недели и полностью проходит в онлайн-формате. Если ты живешь в маленьком городе или твои параметры, рост не вписываются в типичные модельные стандарты, это не проблема. Я стану твоим наставником и расскажу, как стать успешной моделью при любых обстоятельствах. Ты получишь ответы на все свои вопросы, с чего начать, что ожидать от этой работы и как добиться успеха за максимально короткие сроки. Первые результаты появятся уже во время занятий. Ты сразу сможешь создать профессиональное портфолио, попасть в модельное агентство и начать зарабатывать. После обучения у тебя будет не только готовый модельный бук, снэп и правильно настроенный инстаграм-профиль, но и все инструменты, чтобы стать моделью с нуля или вывести свою карьеру на новый уровень. Переходи по ссылке в описании под видео и бронируй свое место в модельной онлайн-школе. Первый поток стартует уже совсем скоро. Еще я знаю, что тебя пригласили на передачу «Пусть говорят». Ага. Расскажи, как это произошло? Как произошло? Написал продюсер съемок. Это Андрей, здравствуйте, там так-то, так-то. Вы сейчас где проживаете? Я говорю, в Лос-Анджелесе. Было меньше года назад, там чуть-чуть, может, год назад. Они говорят, мы готовим выпуск про модели в России, которые много зарабатывают. Я говорю, ну, прикольно. Они вроде даже билет мне хотели в Москву оплатить, откуда мы не плечем в Москву, говорят. Они говорят, ну, мы пришлем туда, у нас есть там какие-то корреспонденты в Америке, мы пришлем к вам, там снимем квартиру, типа. Ага, то есть вы прямо здесь снимали выпуск? Не, выпуск снимали там, но ко мне приехали просто люди и снимали меня тут, а потом, когда вышел в прямом эфире у Малахова, мне еще позвонили в 3 ночи по Лос-Анджелесу. Я в 3 ночи проснулся, вот такой вот сижу перед камерой, они там, здравствуйте, Андрей, там студия такая большая, я там что-то вижу, такой сижу, типа, с телефоном. И в чем суть, то, что они говорили, я говорю, а что говорить, много, говорят, да, говори, очень много зарабатываешь, вообще, говорю, максимально много, говорит, придумывай, что хочешь вообще. Я говорю, а почему, зачем вы, типа, делать, ну, типа, то, что в Америке все так хорошо, а в России плохо, или зачем? Я говорю, да не знаю, типа, говори, все хорошо очень. И я такой говорил, все, типа, вроде как все хорошо, такой-то все. Потом оказалось, что они меня обрезали, где я только про деньги говорю, вот только про деньги, про деньги, про деньги. И потом в студии я уже на прямой эфир был на секунд 10, ну, 10-3 минуты. И после этого меня убрали, все, я не знаю, что происходит в студии. Говорят, там все бабульки какие-то сидят, я потом смотрел, такой, вон вы, русский мальчик, какие молодцы тут, ты дом родителям построил, ты там машину маме купил, а этот вон америкашка, посмотрите, только о себе, только деньги, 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 ну ах ты, блин. Какая-то певица там с 90-х, блин.
выдают. Я знаю, наслышана, что ты снимался в клипе Селены Гомес. Расскажи, пожалуйста, вообще, как ты попал на кастинг, как это все произошло? На кастинге прикольно было то, что я пришел, ничего не знал. Ну, ты знал, что это музыкальный клип? Нет, даже не. Даже это не знал? Крутая какая-то студия была кастинга, где-то в Беверли-Хиллз. Дают мне, значит, самолетик, и можешь посмотреть так, как будто тебе все равно, что происходит. Это весь кастинг? Да. Они мне дали еще машинку, типа руль, и говорят, можешь крутить и общаться с девушкой. Я такой говорю, а если вообще скромный сам по себе, ну, вы, наверное, видите, да. И сижу, типа, кручу руль, они говорят, ну, общайся с девушкой. Я говорю, а тут же никого нет. Они говорят, ну, как-нибудь там общайся, типа, там кто-то есть. А я люблю очень сериал Friends, типа, Джо, я такой, типа, hey, how you doing? Hey, how you doing? Good. Типа, такого что-то получилось, сценка такая немая была. Ну и все, ушел, да. Через сколько тебе сообщили, что ты прошел кастинг? По-моему, они даже вечером сказали, что... В тот же день? Ну да, по-моему. Когда была съемка, через сколько? Ну там почти сразу, кастинг, может, в среду. А когда ты пришел на съемку, то есть ты только на съемке понял, либо до съемки тебе все-таки сказали, что это Селена Гомес? Мне за день до этого написали, можешь скинуть нам, там в клипе была фотка моя, типа селфи, что мы там в розыске преступники. Они сказали, можешь на белом фоне скинуть фотку. А я такой, чуть-чуть по-быстрому просто фотку какую-то отправил, он такой, думаю, все нормально. Я даже не знал, там написано название было другое какой-то съемки. Позвонил. Повезло, что, кстати, на утро, потому что если он мне сказал перед ночью, я бы, наверное, не спал, знаешь, там волновался, так уже утром сказал, думаю, нормально. А как твои были эмоции? Ты был счастлив? Ну, я офигел, я такой ходил, что-то курил по квартире, такой ходил. У меня квартира небольшая, такой, знаешь, особо не расходишься. Я подписывал очень много контрактов, что они тебе рассказывать. То есть... Ты не мог рассказать, что ты снимался в клипе? Да, я даже друзьям никому не рассказывал до выхода. Снимали мы, наверное, в апреле в конце, а вышел сначала не клип, а вышла песня, там, может быть, в конце мая. И вот когда песня вышла, там они выпустили как бы бэкстейдж-видео, и на бэкстейдже уже был я. Ну и то есть уже в этот момент уже все поняли, что я буду в клипе, там, который выйдет через месяц. Ты даже друзьям вообще помолчал, никому? Меня всегда назвали самым хитрым. Вот в Европе мы когда Fashion Week с друзьями делали, там, допустим, знаем, завтра Гуччи показ, там, Прада, и меня там кто спрашивает из ребят, с кем живу, или это говорят, что, завтра Гуччи делаешь? Я такой, да не, вообще Fashion Week будет ужасный, типа, я всегда так говорю, всегда, что все очень плохо, не. На следующий день такой Гуччи делает, такой выкладывает, о, Гуччи, ура, там, Инстаграм, все такие, ах ты падла, молчал до последнего, такой, да, блин, вот так вот. С чем это связано? Боишься, что сглазят? Все вместе как-то, типа. А ты суеверный? Ну, ты веришь в то, что если люди позавидуют, что ж? Ну, в какой-то степени верю, да. И еще тот же факт, что не только суеверие, а то, что, ну, зачем говорить до, пока ты этого не сделал. Вот сделал уже, ты как бы вот, ты сделал. Это был вообще твой первый опыт в съемке в клипах? Либо ты снимался раньше? Ну, такого масштаба, да, то есть, я не знаю, там бюджет, мне кажется, был какой-то колоссально огромный, там, раньше, там, какие-то машины, там, я не знаю, вот эти траки, знаете, когда в даунтауне где-то едешь, там, перекрыты все улицы в траках, стоит, там, фильмы какие-то снимают. У меня был свой фургон для переодевания. Там были ребята, которые наши заменщики, на них там свет настраивают, они уже прям снимают с ними, где они стоят и так далее, все, и мы нас потом запускали. Те ребята, наверное, думали, что я вообще какой-то суперстар, боялись тоже подойти, я такой хожу, такой важный там. Была более дружеская атмосфера на съемке? Не, либо... ну, типа, наверное, дружеская более, то есть мы все вместе ели, там, она была со своими друзьями. То есть не было такого, о боже, это же Селена Гомес, Вот это было до того, когда я еще туда приехал, потому что я в машине ехал, что-то у меня так нога как будто педаль давила сильнее, чем надо. Когда вышел клип, тебе понравилось? Мне кажется, даже лучше получилось, потому что как раз то, что снималось, вот настолько там огромная команда со всех разных сторон, я знал, что они что-то выберут, потому что мне было сложно, у меня английский не очень хороший, и там я, допустим, помню сцену, когда я на нее кричу, мне говорят, прям реально можешь на нее кричать, то есть вот она твою машину сожгла, ори на нее, там что хочешь, ори там матом, не матом. Что-то пытался орать, но тоже понимаешь, что так себе, ну типа получилась эта сцена, в принципе, вообще норм, потому что там все так сняли как-то профессионально, типа, я говорю, там с 5 разных камер, они нашли какие-то кадры крутые, что, в принципе, я был доволен, да. Все, наверное, гордились очень. Ну, тут же родители уже по-любому гордились. Тут, наверное, да, тут, наверное, гордились, да. И все такие одноклассники, да, я его знаю, мы сидели за одной партой. Клиентки это были, которые я приехал, допустим, полгода с ними работал, потом меня месяца 2-3 не брали, потом такой вышел клип, они такие сразу взяли, такие оп, я такой думаю, ах, вы вот так вот, да. Андрей, специально для наших зрителей, для парней, которые хотят стать моделью, покажи, пожалуйста, какие-то свои самые ходовые позы. Вот как ты чаще всего позируешь на лукбуках, каталогах? У меня уже прическа чуть-чуть поднялась вверх, видите, уже как бы готова. Кстати, еще такой вопрос, как ты к мейкапу относишься? То есть абсолютно комфортно, когда накладывают? Обычно тебя на каждой съемке красят, либо нет? Если без лица, то нет. Ну, без лица съемки, знаешь, как в каталоге бывает. Сейчас этого редко. Кстати, я забыл вот это тоже рассказать совет.
Самое крутое, что есть, пацаны, если начнете моделингом заниматься, если вы взяли клиента, который снимает без лица, господи, это вообще праздник. Они снимают 2-3 раза в неделю и просто без разницы, как ты выглядишь, ты просто снимаешься без лица и тебе платят бабки. Ну, кстати, проходка мне понравилась, очень прикольно. Прям, Ну, я бы мне что туфли это неудобные. Ну, я говорю, круто выглядит. боты неудобные. Они обычно должны быть такие по ноге, эти болтаются. Ну, знаешь, вот кажется, вроде бы обычная проходка, но все равно профессионализм чувствуется, что ты там ходил по подиуму. Знаешь, сколько бы не бухал, не пропьешь. I will climb to the place I belong.